Ну что, друзья, привет! Давненько ничего не выкладывала, но сегодня такой повод, что просто не могу не поснимать. Сегодня в Москву через Ереван едет моя лучшая подружка, это Саша. Мы с ней дружим с 2008 года, на дворе 2024. И все это время, даже если мы не общались долгое время, когда мы встречаемся, мы болтаем, общаемся, и нам всегда есть что обсудить, и всегда вместе интересно. И я считаю, что, конечно же, такие люди должны быть у каждого человека. Человек должен быть у другого человека. Я в том плане, что это хорошо, когда у тебя есть близкие рядом, твоя семья в первую очередь, твои родные люди и, конечно же, друзья, которых ты можешь включить в самый свой близкий список. Поэтому я очень рада, мне есть что поснимать, и я хочу вас с ней познакомить. Ну и, конечно же, запечатлеть эти фрагменты встречи на память просто для нас, для себя, для нашей семьи. Вот, так что очень ее жду. Как мы собираемся ее встречать? В общем, мой муж, который ее хорошо тоже знает, Сашу, так мы дружим уже очень давно с Сашей. То есть, конечно же, она была и на моей свадьбе, она была моей подружкой невесты, моей свидетельницей, как это называется, я уже забыла, это было так давно, вот, и на многих мероприятиях, у нее на днях рождения, у меня на днях рождения, да потом, как меня постригли, потом, короче, мы ездили в Италию, и там встречались, и это просто несколько раз мы там с Сашей встречались, один раз на ее день рождения, и она повезла меня в горы, это было так вообще восхитительно, жалко, что тогда не было у меня ютуба, в мире-то, может, он уже и существовал, но это было просто Монблан гора, и там было так красиво, все прекрасно, замечательно, и как-то мы приезжали летом уже с Андреем, в Сан-Ремо мы были, и мы ездили тоже вместе в горы, в эти прекрасные горы, эти Альпы, альпийские луга, в общем, это было безумно красиво, и мы провели очень хорошо время вместе. Я просто хочу показать, что я для нее приготовила, какой ужин. Рейс из Милана прилетает в 10 вечера. Мы решили никуда не ходить, и сегодня у нас будет семейный вечер. Мы поедем Сашу встречать в аэропорт, потом заселим ее в гостиничку и дальше придем сюда к нам домой поужинать. Есть о чем поговорить. А завтра будет такая тоже насыщенная программа. Мы поедем в один ресторан все вместе. Мы зайдем за Сашей в отель, но это здесь рядышком через дорогу. Поедем, пообедаем, потому что, думаю, встанем завтра поздно. И в 3:30 я записала нас с Сашей на дегустацию, на экскурсию, включающую дегустацию на завод Рарат. Планов много, и я думаю, будет интересно. И жалко, конечно, что она всего лишь на несколько дней приезжает. Хотелось бы, чтобы на подольше. Я просто очень люблю, когда кто-то едет куда-то через Ереван, когда можно встретиться, погулять, потусить, пообщаться. Вот, так что очень жду, очень-очень-очень жду. Сегодня были в нашем любимом заведении. Это сетевые рестораны «Карас». И взяли там огромную рыбу, просто огромную. Сейчас распакую, покажу. И кое-что еще. Есть кое-что еще.
Ну что, мы готовы. Мы выезжаем в аэропорт встречать нашу Александру, чтобы помочь ей разобраться, добраться, чтобы ее заселить в отель, помочь с ее чемоданчиком или чемоданчиками, не знаю, что там будет по габаритам. И, в общем, дальше мы приедем сюда и будем отмечать ее приезд. Ура! Ждем с Милан по времени 22:19. Почти вовремя. Написали, что будет опаздывать. Я в свитере для извинений приехала встречать подругу, чтобы извиниться перед ней за то, что мы так давно не виделись. Привет! Второй раз. У нас 2 раза. Чао! Бонжорно! А теперь я плавно врываюсь в кадр. Ура! Плавно! слышу, а за это надо платить. Поскольку я стала успешным блогером, я буду влезать в кадр только плавно. Ну пока, Саш. Пока честь удостаивается бесплатно. Спасибо большое, Милен. А теперь горизонтально. А теперь горизонтально. Да, мы пока еще только начали. Уже все ушло в вертикалку. Извините. Та-да-да-да, 3 майонеза. Не имей 100 друзей, имей 3 майонеза. Ладно, все. Ура. Так, какой тебе? Так, мне классический провансаль, пожалуйста. Хорошо. Вот, все. Так, день 2. Саша обувается. У Саши есть все еще силы, чтобы обуваться. Саша, что это за ботинки такие красивые? Европейские, наверное, да? Да, не для нашей зимы. Не для нашей зимы. А что? Это Челси называется. Челси? Да. Вчера ты их по-другому называла. Томми Хилфигер, а этот самый модель Челси называется. По-русски говноступы. Это вот как узнать, что человек не забыл русский язык? Спроси, как называется по-русски. Да, обалденно вкусно. Это опупительно. После вкусного завтрака мы с удовольствием сходили в музей при заводе «Арарат». Снимать там запрещено, поэтому делала фото. Расскажу несколько интересных фактов. Завод был основан в конце 19 века. Говорят, для производства закупают исключительно местные сорта белого винограда и используют родниковую воду, а бочки для выдержки завод изготавливает в собственной бандарной мастерской. Чтобы заявить о своем коньяке, владельцы применяли придуманную ими рекламную схему. По дорогим ресторанам ходили богато одетые студенты театральных училищ и требовали коньяк «Арарат», подогревая тем самым колоссальный интерес к напитку. В 1998 году завод приобрел французский концерн «Пенарикард», поэтому сейчас армянский коньяк «Арарат» изготавливается совместно с французами. Как вам на вкус? Готовы вам все-таки? Последний. Второй, первый. Отлично. Давайте спасибо наши бокалы сейчас. Спасибо большое за ваше посещение. Я вам желаю... Вам очень большое спасибо, потому что шикарная. Чудесно. Экскурсия шикарная. Я красиво. Да, очень. Ну как тебе? Мне очень понравилось. Очень информативно. Да. Очень интересно. И много всего нового на самом деле, потому что про коньячное дело я не знала. Но это оказалось очень похожим на производство вина на самом деле. Там только это с одним таким прекрасным различием, что здесь дистиллируется вот это вот вино, которое получается у них на первом этапе, дистиллируется. Очень интересно и очень вкусно, как вы понимаете.
Больше У нас всего, таких 3. да, больше всего тебе 10-летний, да, понравился? Мне здесь больше всего понравился 10-летний коньяк. Но вот я хотела бы еще А попробовать. мне понравился 15-летний, поэтому вот эти я не допила. 10-летний, 20-летний, а 15-летний это пушка, бомба, ракета, петард. Очень вкусно. Здесь у нас сколько? 40% везде, 25 миллилитров, 8 юнитов. Мы теперь образованы. Мы теперь не просто пьем, мы теперь не просто бухаем, мы теперь выпиваем. Наслаждаемся. Наслаждаемся, да. Я не знаю, как это называется по-цивилизованному. По-умному. Как образованные люди говорят и пьют. Вот так и мы теперь. Мы на веселе. Мы после экскурсии на завод Арарат. Поэтому нам не холодно, мы согрелись. Так, скажи, на фоне прекрасного каскада, Да. чем тебе, понятно, что времени было мало, но запомнится, как ты думаешь, Армения? Времени действительно мало, но день насыщенный, и мне запомнится еда, мне запомнится коньяк, и мне запомнится смешанная архитектура. Женщина с сигаретой стопудово запомнится. Женщина Потому с что она сигаретой Она прекрасно. символизирует такую расслабленную, Да. прекрасную, знаешь, проблемную жизнь, о Да. которой я мечтаю. Да. Спасибо, Саша, что приехала к нам, что провела с нами прекрасные и чудесные 1,5 дня. Завтра еще, надеюсь, наконец мы еще что-нибудь придумаем интересное. Очень рада, счастлива. Вообще не знаю, что еще добавить, просто все равно есть груз от того, что я знаю, что ты завтра уедешь. Но надо думать о хорошем, обязательно еще встретимся. Ждем летом. Бросай нарды, Саш. Ну бросай. Бросаю. Ты не умеешь играть, что ли? Я не умею играть. К сожалению, я не умею. Так бы я деду хорошую компанию составила. Ну да. Но тем более в таком аутфите. модном. Вообще, модно. Ладно, доставай. Ну,
Мне испортили весь этот сюрприз, блин. Итальянская. Deep red coffee. Дегустация в домашних условиях теперь уже 5-летняя. Коньяка 5-летней выдержки. Нам очень сильно отрекламировали 7-летний, Да. и нам стало интересно, насколько он отличается. Вот мы пробовали 10, 15 и 20-летний. Да. Нам стало интересно, а чем он отличается, вот эти 3, которые мы попробовали, от 5 и 7-летнего. В нашем распоряжении появился 5-летний коньяк Арарат, и мы сейчас пытаемся определить, насколько он отличается от того, что мы пробовали. Честно говоря, да, чувствуется больше алкоголя, он более терпкий, меньше отдает этими сухофруктами, то есть он не такой мягкий, как 10-летний. Но, тем не менее, мне нравится. Очень даже неплохо. In a perfect world